Блин, да что такое? Это что, не Блади, что ли? Написано Блади. Не хрустит. Это Bladie B760, клавиатура полноразмерная, без лишних элементов, которые меня обычно бесят, с конструкцией скелетон, которая меня уже потихоньку начинает бесить. Скелетон — это открытая конструкция, то есть видно свечи, и в принципе это хорошо с одной стороны, потому что клавиатуру лучше чистить, лучше видно подсветку, а с другой стороны, да в принципе минусов нет, просто скелетон уже у всех клавиатуры, поэтому мне это уже надоело. Вообще лучше сами напишите, как вам дизайн, потому что в каждом обзоре половина людей пишет, что клавиатура выглядит как китайский шлак, а вторая половина говорит, что дизайн шикарен и все. Я знаю только одно: металл хорошо, а вот эти вот кейкапы не очень хорошо, потому что клавиатура с ними выглядит дешево. Я знаю, почему Bladie их юзают, потому что клавиатуры стают узнаваемыми, и это фирменный стиль Bladie, но выглядит это, еще раз повторюсь, дешево, хотя сама клавиатура стоит примерно 70 баксов. Даже 75, а это не так уж и дешево. Если вы помните, то фирменный скрипт Bladie, или как мы его называем Bladie Crunch, это особая фишка всех клавиатур Bladie. Ну, потому что они все скрипят. Смотрите. Я подозреваю, что в каждой клавиатуре Bladie можно услышать этот прекрасный хруст. Я бы назвал это каким-нибудь термином, например, Bladie Crunch. Bladie Crunch, бой! Эта клавиатура фирменных традиций не придерживается. Я не знаю, что они с ней сделали, но она не скрипит. Ко-ко-ко, зачем ты проверяешь клавиатуру на скручивание? Это же тупо. Ну, ребят, я плачу деньги, я хочу знать, как она собрана. И ни хера не хочу, чтобы она у меня скрипела, понятно тебе? В общем, не скрипит клавиатура совсем. Резинки прикольные, мягкие, держат клавиатуру на столе и не позволяют ей ездить по нему. Но на ножках эти резинки, как обычно, твердые, и с ними клава ездит. По центру, здесь и здесь резинок нет. Их, видимо, пожалели. Поэтому, если сильно нажать, то клавиатура прогибается. На работу это, конечно, не влияет, но иногда подбешивает, если прям сильно хренячить. Для меня, конечно же, самое интересное в этой клавиатуре свечи, потому что это оранжевые Light Strike. Я первый раз с ними встречаюсь и, правда, не очень понял, чем они отличаются от синих Light Strike, потому что сила нажатия у них такая же, 45 грамм, до упора, как и у синих, 3,6 и до срабатывания 1,8 мм. Даже срок службы такой же, 100 миллионов нажатий. Это очень много. Одно я могу сказать точно. Ощущение от тайпинга очень прикольный, но сам звук неприятный и резкий. Вот послушайте. Даже пробел, который оснащен двумя дополнительными стабилизаторами и который греметь не должен, от этих стабилизаторов гремит еще жестче, даже жужжит, послушайте сейчас. Лично мне это очень режет слух. Локализация отличная, кириллица на одном уровне с латиницей, подсвечивается одинаково, все круто. Сама подсветка не RGB, а каждый ряд кнопок подсвечивается своим цветом. Вы можете сделать так, чтобы светилось все одинаково. Дальше идет такой режим пульсации, ну или просто выключить подсветку. Также вы можете поменять яркость. Вывод. Клава в принципе норм. Все в стиле Bladie, за исключением того, что она не скрипит и собрана лучше. А это, между прочим, плюс. Свечи мне понравились, кроме звука тайпинга, потому что он слишком сильно режет слух, и пробел, ну, про пробел вообще не будем говорить, потому что это плохо. В принципе, если вы будете играть в наушниках, то это никакого значения не имеет, потому что вы будете слушать не клавиатуру, а игру. Сами свечи мне понравились, потому что они реально моментально реагируют, они, ну, прикольно по тайпингу, в смысле по ощущениям, и с этой клавиатурой очень удобно играть и управлять персонажем. Есть мелкие косяки, нет RGB подсветки, но в принципе, если бы эта клавиатура стоила, как стоят обычные клавиатуры Bladie, а они стоят недорого, то это все можно было бы простить. Но эта клава стоит $75. Я считаю, что дороговато. А вы как считаете?